Речка на речке, и речкой погоняет. Такие вот интересные растения. Вот, сейчас поднимался повыше, и там прям ледников побольше, вот этого снегов вот этих интересных. Ну прям реально вот круто, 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 круто. Хотелось бы увидеть больше, но больше пока невозможно, к сожалению. Ну, хотя бы в хорошем качестве могу показать плюс-минус, как оно здесь. На деревьях, на листве влага. Вот такие микроводопадики, буквально вот пруд-пруди. Их прям очень много. И здесь, куда ни глянь, везде лес. Причем лес кажется, что на равнине, но нет, на самом деле мы в ущелье небольшом. И вокруг горы. Вокруг горы. Но в связи с тем, что много деревьев, их не видно, эти скалы. Все мягкое, земля мягкая, почва прям водянистая.